кашель или еще что-то, найдите пасечника какого-нибудь поблизости. Подышать из улья. Желательно шланг вставить в середину улья, в центр. Вдох, задержка дыхания и выдох через нос. Главное, надо знать, чтобы у детей не было аллергии на пчелопродукты. И шланг желательно, чтобы был молочный, без химических, то есть на запах, чтобы